Владимир Семенович Высоцкий, мореплаватель, одиночка. Вот послал Господь родителям сыночка, люльку в лодку. Переделать велел, мореплаватель родился одиночка. Сам укачивал себя, сам болел. Непогоду он ужал, денечку, и уже из колыбели дерзал. К мореплаванию готовясь в одиночку, из пеленок паруса вырезал. Прямо по носу, глядите, то ли бочка, то ли яхта, то ли плот, то ли нет. Мореплаватель, простите, одиночка, посылает нам мудреный привет. Ой, ребята, не к добру, проболочка, плюньте трижды все, как на корабле. Мореплаватель на море, одиночка, вроде черного кота на земле. Вы откуда отвечаете нам, и точка? Не могли же вы свалиться с небес? Мы считали, что какой-то одиночка треугольник и бермудском исчез. Это утка, это бред, сюда строчки. И простите, если резок и груб, я там плавал, извините, в одиночку. Он совсем не треугольник, а куб. Были бедствия, посуда на кусочки. Било бедствие, ураган, все подряд. Мореплаватели нынче одиночки, летающих тарелок едят. Вот, добавил он, планктон кипяточку, как орудует. Вот мал-то удал, глянь, есть деликатесы в одиночку, а из нас таких никто не едал. И повидал он, что пьет он по глоточку, чтоб ни капли не пропасть в бороде. Мореплаватель, простите, в одиночку, философию развел на воде. Не искусственную ли оболочку вы вокруг себя, мой друг, возвели? Мореплаванию, простите, в одиночку наше общество предпочли? Он ответил: мы попали прямо в точку. Жаль, на суше не пожать вам руки. В море плавая подолгу в одиночку, я по вас затасковал, моряки. Мы послышим что-нибудь, сразу строчку. Заведя что-нибудь в негатив, мореплаватели сняли одиночку, фотографию его превратив. Ах, побольше бы нам немного юморочку, поскучнели отрешать от земли. Мореплавателя брата одиночку мы хотя бы как смогли развлекли. Так поменьше им преград и отсрочек, и задорим на пути сучков. Жаль, что редко их встречаешь, одиночек, славных мало, и таких чудаков.